Життя – це вічність у мініатюрі. З вами Код Життя – телепрограма, яка розповідає про маловідомі сторони буття людей. Наша сьогоднішня героїня досить часто бачить сни про взуття. Іменно ось це відчуття, коли ти дивишся да, на обувь і не розумієш, як її зробити. І коли как бы, ти її зробила, і ти все одно не розумієш, що ти її зробила, і як ти її зробила. Ну, тут просто була цікава робота з ну, как бы, що вона їде на Євровідіні, там був український костюм, тобто я дивилася, як це виглядає. То есть, соответственно, ну, должны были быть сапоги из украинских платков. Ух. Именно платки вообще очень сама как, бы, как ткань очень красивая, то есть их всегда хочется куда-то использовать. Для сапог идеально, то что ну как бы ну делаешь и получается именно сразу ярко. Это простые простые по форме сапоги абсолютно можно делать, но именно когда вот платки появляются, в них они такие красивые. Мы так подобрали рисунок, он был мелковат для ног, получились очень крупные ноги, ну как бы утино Нужно было более крупные цветы. Дошивали вручную, потом эти крупные цветы, то есть на самые мелкие места, где мелкие появлялись цветы то есть дошивали в такие крупные цветы и потом это еще все добивалось камнями ну то есть сапоги очень красивые получились Сніжана Нех дизайнер-взуття і майстер по аксесуарам, народилася 9 червня 1976 року у родині хіміка Ядерка. У 93-му році закінчила школу у кримському місті Армянськ. Після школи навчалася у Сімферопольському училищі на кравчиню жіночого одягу. Згодом стала студенткою інституту легкої промисловості за спеціальністю конструктору модельєр взуття. Першу колекцію створила на другому курсі інституту. Після роботи у взуттєвій фірмі відкрила власну майстерню з пошиття сумок. З часом почала шити взуття і виготовляти аксесуари. Сніжани її робота, а також екстремальні види спорту. Одружена, має дочку. Спочатку Сніжана хотіла бути модельєром одягу. Однак згодом зрозуміла, що моделювати та шити взуття їй цікавіше. Я поступила на обувщика і десь училася до второго курсу, а потім почала переводитися. А там же йдуть, ну, студентські колекції потрібно ділянки. Ну, це ж учителям напрягають. Ну, всі ну, би, студенти так. пытаться отнекиваться, то есть ничего не делать, ну как бы оно неинтересно, потому что по большому счету на обувщиков поступает просто, чтобы высшее образование было. Как, ну вот у нас с курса там, ну не знаю, сколько человек занимается, там 100 человек, может там 10 наберется, кто именно конкретно остался заниматься обуви. Вот, и я сделала коллекцию, и мне она сильно понравилось, и так было интересно вообще. Ну, то есть сначала там вверх, потом там подошва, потом это вместе там все собирать И все равно, знаешь, это такая как бы ну, эйфория ну, вот именно от того, что получилось. Ну, то есть и ты сама сделала. Ну, конечно, мне там помогали, ну, как бы ребята, которые там кто-то обтачивал там. Но в основном как бы клеила, там вырезала, там сшивала я сама. То есть конкретно, когда машины крупные нужны были, тогда мне помогали там ребята. И все. То есть так я и стала учиться дальше. Також Сніжана виготовляє взуття спеціально для показів колекцій відомих українських дизайнерів одягу. Але більше всього вона любить шити оригінальні шкіряні сумочки та чоловіче взуття. Морська вона така, в ній дуже можна мало фантазірувати, тому що там до ну, женщин да, різні варіації каблуків, відкритості різних, да, носи різні. У мужчин это все как бы тоже присутствует, кроме каблуков да, но только оно в более там гладкой форме. То есть а, не может быть, да, там каких-то там сумасшедших совсем носов или там, ну, не знаю, там совсем открытый там как бы у мужчин там сандали, ботинки, полуботинки, ну, сапоги в очень редком как бы случае. Поэтому ну, мужской делать обувь очень интересно. Я когда-то придумала первую сумку. В принципе, я не думаю, что это я конкретно придумала, я думаю, что и до меня вставлялись фотографии, но э, тоже невозможно как-то так понять, то есть было это до этого или нет. Как-то лет пять назад я пришла к Жене Гопчинской, то есть вот меня сильно впечатляли ее картины, да. Я придумала сумку, которая, она изначально не так вставлялась, она просто была как рама, ну то есть сразу такая, то есть передняя панель была как рама. І ми туди, ну то есть носили принт, ну на ткані. это почалась трансформуватися, почала з'являтися на карманах, потім уменьшаться, увеличиваться, потім просто на таких різних сумках, не только квадратних, а вот і на м'яких сумках появилось. Сама майстриня раніше ходила у кросівках. Шкода була носити власне взуття. Каже, що все робилось для клієнтів, яких чим раз ставало більше. Суріна там думала, ой, ладно, собі потом. Ну, був такой момент. Но сейчас я, как бы, могу сказать, что не работает уже. У меня просто ну, столько обуви моей. То есть, мало того, что она у меня здесь в офисе, я прихожу, могу поменять, надеть другую. То есть, мне сейчас ее не жалко. А сейчас ее ношу, я понимаю, что реально, как бы, люди глядя на меня, понимают, что я делаю. Я это объясняла тем, что удобно, правда, мне удобно в кроссовках. Ну, как красиво в обуви ходить. Почему кроссовки? Я как бы теперь кроссовки уже вряд ли, наверное, один. Было пять первых человек, это я помню. Потому что пока мы организовывали фирму, собирали, покупали станки, люди, ну, то есть как бы начинали записывать свой. Просто я работала на практике, я, ну, как бы на одной фирме. Я там и осталась работать. Я там год просто работала, набиралась опыта. Ну, соответственно, у меня появлялись свои клиенты, которые шли только ко мне. То есть, ну, там несколько сидело модельеров, но именно шли ко мне. То есть я понимала, что нужно открывать там свою фирму. И вот пока мы это все сооружали, сгребали там, ну, то есть, искали помещения, там покупали станки, там оборудование, собирала людей, то есть, просматривала там искать, надо было колодочника, там сапожников, надо было всех просмотреть. В это время уже люди пытались записываться в очередь. Но я для себя определила так первых пять человек, таких сильно хотящих, которые знала, что если что-то не получится, они мне простят. То есть, ну, и как бы вот им, единственное, мы им делали месяца два. То есть они уже так хотели, что у нас вот появилась машина, и мы сразу на этой машине, и появился один человек, колодочник. То есть он выточил там, он начал точить колодку. Никого нет, ни сапожников, ни заготовщиков. Я там как бы конструктор же еще и по образованию. Я там раз типа обклеила, ну в смысле эту колодку сделала так, некому шить. Жду, когда найду, то есть просматриваю варианты заготовщиков, ну которые шьют обувь вверх потом появился заготовщик, значит, она пошила там заготовки. То есть на этих пять клиентов были готовы сначала колодки, мы сидели неделю, ждали, когда у нас появится заготовщик. Потом появился заготовщик, он пошил это все. Потом я это все время искала сапожников, там мне не подходили, те не нравились. Потом кто-то там испортил, мы перешивали. Помню, у одной из пяти вот этих человек порвались вот на... У нее были такого плана мужские туфли, ну то есть там зеленого цвета. Именно на девушках, ну, мужские туфли И у нее вот тут все дырки вот сюда попрорывались. То есть какой-то ну, заготовщик, который там не поставил укрепляющие элементы. Вот. У нее пропор... Я помню, она принесла, и я О, боже думаю, что делать, ну то есть как возвращать. Это же фирма только начинает раскручиваться, то есть деньги возвращать. Мне как бы... И, как бы и деньги вроде нужны, а она денег не хочет, она хочет ботинки, и мы что-то там все уже фирмы такой маленькой, кто там это, что-то выдумывали, как это все закрепить, что-то какие-то привесить туда штучки, может там как-то каким-то швом, там. ну то есть вот такой вот я помню момент. Мучиться, не помню, что-то там мучился, вроде все хорошо произошло. На Западе есть несколько фирм, которые буквально там... Джон Лоб, по-моему, это очень дорогая обувь. Их там буквально так, такой же вариант, как у меня цеха. То есть у них там сидит 10-15 человек. Они делают совсем маленькие... Ну, то есть они могут сделать в магазин там 5 пар. То есть у них при, при офисе... Ну, не при офисе, при... В мастерской есть магазин, в котором там 5 пар вот и также они делают на заказ, и у них это именно там с 1800 какого-то года эта мастерская. То есть за границей там их знает как бы весь мир, но именно тот, кто шьет на заказ. То есть простой там вот человек не знает вообще эту фирму. Это как историческая больше такая, то есть у них очень такая классическая обувь, она не модная. Она такая просто сделанная по классической технологии. Сніжані не вже більше восьми років вдається задовольняти потреби своїх вибагливих клієнтів. Саме такі складні – це ж у Іри були. Ну як складні, вони просто, ну, чуть-чуть, як мені казалось, неадекватні. Тому що була ярко бірюзова кожа в цвітах видавлена. Туди Іра принесла ленти цвітні в поєтках всі. Потім вона принесла мені таку чорну, ну, коротше, таку цепочку зі стразами. Я говорю, это туда же, она говорит, да. Потом она еще что-то принесла. А, и потом язык тоже какая-то другого цвета лента из бисера. Ну, то есть, боже, в них все было. Ну, то есть все, что вот можно собрать, то есть в них было все. И у меня валялись еще такие цветки красные на столе. Я там делала маки кому-то. Ну, как бы их пытала. Ну, как бы, когда эти ботинки стояли, я же просто так, ну, как бы прикололась и говорю, может сюда еще и мак? И она говорит, да. Ну, то есть, я уже сидела, ну, реально, как бы, они очень смешные вот получились, не такие яркие, такие именно сценические, ну, ну это, наверное, сложно, это такая вот, которая меня на ну, такой степени удивила, я, ну, как бы, удивилась, как можно натурить все, и оно, в принципе, смотрелось гармонично. Помню, мастер делал и поставил такое маленькое пятнышко, ну, то есть, на носке, ну, Но, а, а у него, ну, концерт завтра, ну, то есть, как бы, переделывать нереально, то есть, нет времени. Я смотрю на него, ну то есть и мы уже всем опять сообществом пытаемся закрашивать, краски там подбираем. Там. А у Иры просто такое, ну, она вот пятнышки не любит вообще. То есть она мне приносит белый сапог, а там чуть-чуть она, наш где-то царапнула. Вот закрасть. То есть не, не, наши сапоги. То есть мы всю обувь, я их все время, там, знаешь, ювелирно подкрашиваю. Вот. И вот, и, ну, то есть приезжает, звонит мне Аня, это ее ассистентка, говорит, боже, Снежана, а, Снежана, тут маленькое пятнышко, ну, то есть вы можете его убрать? Ну, то есть я такая думаю, ну, может, говорю, все сделаем. Говорит, ну, пожалуйста, попробуйте еще что-нибудь сделать. Я говорю, ну, хорошо. Через час концерт она мне привозит эту обувь. И, ну, представляешь, стоит надо мной водитель, ну, то есть именно быстрее, быстрее. Короче, я из этого камушка, пятнышка с, с этого спичечного головку. Я делаю пятно в копейку. Ну то есть у меня руки трусятся, краска не подходит, но ну, оттенками не совпадает, я это стираю, знаешь, опять крашу. Короче, получается такое пятнище. Ну, звонит Аня, говорит, снежана. И разокрылась в гримерке и рыдает. Ну, говорит, она как увидела ботинки, такая истерика началась. Ну представляешь, я отправлялась таким пятнышком, привезли вот с таким. Я уже там соображаю, что делать. Я говорю, везите назад. Ну, говорит, ну, на нас в них виступить, а потім что-то, говорит, видумуває. Ну говорит, там переділи, що хоче. Ну в итоге выкрутились. Ми купили таких красивих розових камній. І в нього какби бы, із подошви, як із камні були вилажені як цвітишві. Ну, тобто есть тибелечки. Так, вот, ну вообще, то вони стали как бы, все, що не к лучшему, да, наверное. Щоб пошити пару взуття, потрібен місяць. Щоб зустрітись з новим героєм програми Код життя. Потрібен лише тиждень. we